Привет, друзья! Сейчас вечерний обзор новостей Европы. В Германии сегодня обсудили неожиданный рост расходов на размещение мигрантов. Берлин сообщил о рекордных суммах, и правительство под руководством канцлера Фридриха Мерца ищет баланс между поддержкой и бюджетом. В Европейском Союзе и в Брюсселе призывают распределять нагрузку равномерно, и председатель Еврокомиссии Урсула фон дер Ляйен снова говорит о необходимости общей стратегии. А вот в Европе внимание переключилось на Великобританию. Там готовят новую систему оплаты для владельцев электромобилей, то есть с оплаты за каждый километр пути. Решение неожиданное, и многие уже спорят, как оно повлияет на рынок электромобилей. Тем временем в Германии все заметнее звучат обращения работников железных дорог. Сотрудники Deutsche Bahn говорят о перегруженной системе и призывают к изменениям, чтобы стабилизировать работу всей системы. Есть новости из автомобильного сектора Германии. На заводе Volkswagen в Оснабрюке работники добиваются гарантий будущего и ясной стратегии автоконцерна. Тема важная, особенно на фоне новых реформ в отрасли и обсуждений, которые ведет канцлер Фридрих Мерц. А в ЕС председатель Еврокомиссии Урсула фон дер Ляйен тоже высказалась. И еще одно тревожное сообщение для экономики Германии. Экспорт застыл на месте, а торговля с Соединенными Штатами Америки начала даже проседать. В Берлине это называют серьезным сигналом и обсуждают, какие решения нужны от правительства Мерца, чтобы удержать позиции в Европе и мире и сохранить экономику Германии и рабочие места. Обо всех этих последних событиях Европы коротко расскажу буквально за несколько минут. Итак, в Берлине резко выросли расходы на размещение мигрантов. По внутренним подсчетам Сената, в 2024 году столица потратила, внимание, 883 миллиона евро на содержание убежищ, приютов и крупных центров. Это почти в 3 раза больше, чем в 2020 году. При этом раньше расходы составляли около 312 миллионов евро, а теперь расходы достигли исторического максимума. Особенно дорого обходятся большие центры, такие как бывший аэропорт Тегель или лагеря на территории города. Только за содержание такой крупной площадки в 2024 году пришлось порядка 260 миллионов евро расходов. Всего в учреждениях для мигрантов сейчас проживают десятки тысяч людей в самых разных условиях, то есть от контейнеров и гостиниц до бывших офисов и жилых домов. Хотя в 2024 году впервые за долгое время число прибывающих снизилось. Общие затраты остались очень высокими, и власти решили временно не расширять сеть новых мест размещения. Правительство Германии под руководством канцлера Фридриха Мерца отмечает, что расходы ложатся тяжелым бременем на бюджеты крупных городов и ищет баланс между гуманитарной поддержкой и финансами. При этом Европейский суд и председатель Еврокомиссии Урсула фон дер Ляйен призывает страны координировать усилия и делить нагрузку в сфере миграции. Следующая новость – одна из самых важных для владельцев электротранспорта. В Великобритании готовят новую систему оплаты для владельцев электромобилей. Уже с апреля 2028 года водителям зеленых автомобилей придется платить за каждый километр пути. Такое решение принято для компенсации потерь бюджета из-за сокращения доходов от налога на бензин и дизель, которые традиционно покрывали расходы за обслуживание и ремонт дорог. Согласно проекту, владельцы электромобилей будут платить около 3 пенсов за милю. Это примерно 3 евро за 1,6 километра, а владельцы гибридов с возможностью подзарядки около 1,5 пенсов за милю. Например, при годовом пробеге примерно 14 тысяч километров это может означать расход около 290 евро в год. Правительство Великобритании объясняет новое правило так. Поскольку количество машин с бензиновыми и дизельными двигателями с 2030 года резко сократится, старый налог на топливо перестанет приносить доход, достаточный для содержания дорожной сети. Новая система сборов должна гарантировать, что все водители платят за использование дорог независимо от типа двигателя. Эксперты предупреждают, что введение такой платы может несколько снизить привлекательность электромобилей, особенно если программы покупки и инфраструктуры не будут развиваться быстрее. Великобритания – это одно из первых крупных индустриальных государств, которое тестирует подобную схему, и опыт покажет, насколько это эффективно. Следующая новость связана с обсуждением курса на немецких железных дорогах. В Германии работники все громче выражают недовольство состоянием системы. Сотрудники Deutsche Bahn говорят прямо, что система работает с серьезными затруднениями
И этим описывают не только технические проблемы, но и ухудшение условий труда, низкую заработную плату и хронические задержки расписания. Многие машинисты, обслуживающие персонал и работники инфраструктуры жалуются, что их мнение игнорируется, а реальные проблемы на местах остаются без внимания руководства. По их словам, из-за старой техники, нехватки кадров и постоянного давления графиков, они оказываются в ситуации, когда выполнить работу качественно все сложнее. Работники также отмечают, что система довольно-таки сложная, процессы длительные, а на решение важных вопросов уходит много времени. В результате частые задержки поездов, сбои в расписании и неудобства для пассажиров становятся все более заметными. Свою позицию сотрудники выражают не только в комментариях и обращениях, растет число жалоб, обсуждений и предложений о необходимости существенных изменений в структуре и управлении железнодорожной сети. По мнению экспертов, проблемы Deutsche Bahn отражают более широкие тенденции в стране, такие как изношенная инфраструктура, нехватка инвестиций и разрыв между стратегическими целями и реальным состоянием дел. Работники считают, что без серьезных реформ система не сможет стабильно функционировать. Но на этом сюрпризы дня не заканчиваются. Работники завода Volkswagen в Оснабрюке просят предоставить долгосрочные гарантии и четкий план развития своего предприятия. Сотрудники выражают обеспокоенность тем, что без конкретной стратегии завод может оказаться в менее устойчивом положении на фоне трансформации автомобильной отрасли, то есть перехода на электромобили и новые стандарты производства. Переговоры между представителями коллектива и руководством, я напомню, идут уже давно. Работники требуют ясности, инвестиций в производство, четкого распределения моделей и технологий, а также гарантий занятости на ближайшие годы. В числе основных требований также защита рабочих мест и уверенность, что Оснабрюк останется ключевым центром для Volkswagen, а не будет превращен в вспомогательное предприятие или передан под другие задачи. Для Германии, где автомобильная промышленность остается одной из важнейших отраслей, ситуация в Оснабрюке стала особенно заметной. Канцлер Фридрих Мерц уже обращает внимание на необходимость сбалансировать интересы отрасли, рабочих и потребителей, чтобы сохранить конкурентоспособность внутренних заводов. В то же время в Брюсселе под руководством председателя Еврокомиссии Урсулы фон дер Ляйен продолжается работа на укрепление промышленной политики ЕС, в том числе и в автомобильном секторе. Европейский Союз продвигает инициативы по развитию электромобилей и зеленых технологий, которые должны поддержать заводы, готовые к инновациям. А дальше еще есть важная новость. Экономика Германии сталкивается с серьезным вызовом. Экспорт одной из ключевых сфер экономики замедлился, а торговля с Соединенными Штатами снижается. По последним данным, объемы поставок немецких товаров за рубеж в последние месяцы остаются на прежнем уровне, и это вызывает обеспокоенность у предприятий и финансистов. Особенно заметно снижаются продажи машин, оборудования и промышленных комплектующих в Соединенные Штаты Америки, то есть в одном из традиционных ключевых рынков для немецких производителей. Сокращение экспортных контрактов объясняют сложной внешнеэкономической ситуацией, различиями в стандартах и тарифной политике, а также сильной конкуренцией со стороны местных производителей в Соединенных Штатах Америки и в Азии. Канцлер Германии Фридрих Мерц назвал эти тенденции серьезным сигналом. По его словам, стране необходимо активизировать торговую дипломатию, искать новые рынки и поддерживать инновации, чтобы сохранить позиции национальных брендов на глобальной арене. В Берлине же подчеркивают, что ослабление экспорта отражается не только на прибыли компании, но и на рабочих местах в ключевых отраслях. На уровне Европейского Союза внимание этому вопросу уделяет и председатель Еврокомиссии Урсула фон дер Ляйен. Она заявила о готовности ЕС усилить координацию внешнеэкономической политики и добиваться более выгодных условий для всех европейских товаров на международных рынках. По ее словам, экономическая сила Европы должна отражаться и в условиях внешней торговли. Немецкие компании уже адаптируются, они активнее ищут спрос в Азии и других регионах, расширяют цепочки поставок и усиливают работу с новыми партнерами, но пока официальная статистика мы видим фиксирует, что экспорт долгое время опоры немецкой экономики перестал расти, и ситуация требует быстрых и скоординированных решений от правительства Мерц. На этом пока все. Вы слушали последние новости Германии. Если информация оказалась полезной, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и делитесь видео. Спасибо за просмотр.